Дорогие друзья, здравствуйте, привет вам. Значит, смотрите, начинаем ремонт в квартире в Сочи, получается. Это улица Чебрикова. Вот я себе написал такой небольшой план. Вот обговорил сейчас с Олей, который занимается у нас ремонтами. Вот. Оля будет, получается, делать ремонт. Смотрите, это завокзальный район, двухэтажный, точнее 22-этажный дом. Получается, дому примерно 25 лет. Получается, до моря 5 километров. Рядышком что у нас расположено, я как шпаргалочку подсматриваю, это больницы, роддомы, короче, 5 минут до ЖД вокзала, что очень важно. Вот. Ремонт планируем провести за 1 месяц. Интересно такое видео будет, потому что это ремонт будет дешевый. Вот. Ремонт называется такой косметический, эконом-вариант. Кто захочет, как говорится, пожалуйста, сделаем. Вот. Ну, цена его, получается, будет ориентировочно, мы планируем 250 тысяч рублей. Это материалы плюс работа. Вот. Ну, естественно, что если там заходите побольше, как говорится, и так далее, ну, и, естественно, там заработок, это Оля войдет, то, ну, будет стоимость побольше. Это мы все договоримся. Это делаем, как бы, ремонт для себя. Там будет проживать у нас знакомый. Потом вскоре узнаете, кто. Вот. Так, что у нас еще такие варианты здесь? Еще хотел сказать, да, что это будет без прораба осуществляться ремонт, да, без дизайнера, без какой-то фирмы. Делаем сами, для себя ремонт такой. Так что смотрите видео начала ремонта. Леша, вот такой хаос у меня здесь творится. Здесь вообще, конечно, страсти. Все совсем ужасно. Ужасно, ужасно. Еще вот эти двери будут демонтироваться. Одну комнату уже поклеили обойками. Вот, новенькие, свеженькие обойки. Линолеум, не знаю, может быть останется, они говорили. Может быть поменяем на ламинат, посмотрим. Такие шкафы старенькие. В общем, подшаманим. Сделаем красиво. Потолки здесь везде натяжные будут. Люстры, не знаю, останутся такие, наверное. Вот вторая комната. Я как бы здесь уже демонтировала обои. Здесь мы демонтировали полы. Здесь был старый паркет. Они не захотели его циклевать. Ну, в общем, поменяли. Пока что сняли вообще полы полностью. Вот. Стены тоже демонтированы. Вот так все. 6 слоев обои поклеенные были. Просто кошмар, конечно. Вот стеночку уже сегодня одну вот поклеила. Здесь просто освежить попросили. Ничего не такого сверхъестественного не делать. То есть мы не шпаклюем, здесь ничего не выравниваем. Ну, какие-то моменты были, там кое-что подправили, а так в целом все осталось так же. Это вот вторая большая комната. Привет, Алексей, приветствую всех. Льготная граждан, которым подобные билеты. Здесь вот еще одна прихожая такая. Смогут многодетные семьи. Вот здесь, короче, вот такая прихожая. Ну, коробка эта останется от дверей, они не хотят ее убирать. Ну, во-первых, потому что они не хотят линолеум менять, а здесь как бы коробка уже стоит, все зарезано, то есть кусками потом линолеум будет задираться, поэтому никто его уже не будет убирать. Что еще? Ну, двери здесь еще вот эти все заменятся полностью, мы их демонтируем, поставим новое, сверху все закроем, вот это вот все дело. Здесь такой шкаф у них встроенный, старенький. В общем, мы здесь тоже внутри в шкафу все покрасим, просто побелим. Как есть, так и останется. Двери тоже покрасим. Вот они даже такие скрипучие. Ну, в общем, чуть-чуть подровняем, подправим, подшаманим. Санузлы. Санузлы все останется так, как есть. Никто ничего менять не будет. Пока что будет так. Вот. Единственное, что натяжные потолки сделаем, вентиляцию по-новому. И санузел здесь отдельный тоже.
В общем, вот так. Здесь, короче, кухня. Здесь тоже уже одну стеночку демонтировали. Обоев. На полах везде линолеум. Как бы этот линолеум тоже останется. Мы его потом все вымоем. Балкон как бы у них сделанный. В принципе, пластик обшит везде. Такой. Ну, единственное, что может чуть-чуть что-то освежить. Здесь натяжные потолки сделаны. Есть резинки не хватает. Дырка здесь кое-какая-то образованная, непонятно откуда. Тоже все это исправится, подкрасится. Ну, вот откосы. В общем, такие всякие полы, стены. Вот, стены как бы... Здесь вообще квартира после пожара. И они ее сдают постоянно, причем. И как бы капитального ремонта никогда... Ну, наверное, еще в Советском Союзе, как квартиру получили, после этого ремонт здесь так и не делался, как еще было вот в советские времена, красили до половины стен, так и осталось. В общем, кухонька такая тоже хорошенькая. Здесь выложим фартук из плиточки. Вот. Тоже так же натянутся потолки. И я думаю, что будет красивенько. В итоге посмотрим.